Давай, заводи. Начинает дергаться двигатель, и шум исходит вон оттуда. Шум периодичный, то есть не постоянно. Такое ощущение, что сейчас немножко поработать перестанет. Но это случилось вчера. Ехал по дороге, вот так зашумел на маленьком ускорении после светофора. Выключай! После светофора. И получается, возвращался обратно, чтобы вот этот стук уходил. Надо было сильно нажать на педаль. И одним двигателем, получался, ехал. Стрелочки на панели переходили и вправо, и влево. То есть и заряд шел и на аккумулятор, и наоборот. Но вот этот шум так и не исчез. Даже не знаю, что это может быть.